зачем? Ну, нарушают потом. Метров, что там нарушают? Да вот сейчас определяемся и потом вам доложу. Ты сразу говоришь, сразу. Не на такси. Что Сюда, что куда нарушают? только не говорят. Ну, это... Нет, ну вам же надо было паспорт заполнить. Затравка? <плес> <существ> Нет, во-первых, отобрали мобильники. Раз. Не, ну за это. Да. Во-вторых, не представился, копию не дал постановы суду. Суд был постановлен. Да. А что? А не дал. Не дал. Что, что? Постанова суду была на иншу адресу. А общих проводился... Нет, иншу адресу это вопрос спорный, потому что такую адресу давал исполком. Э. Нет. А ну, по факту это инша? Ну по факту сейчас вот они будут разбираться по факту. А вы это, начальник чего? Триминал. Ты уже водка. О, так ваши были у меня, я тогда к вам зайду. По поводу. Когда вы будете жить. Они у меня были, там что-то хотели моих человека допросить. По, по поводу, да, Каде. Ну это надо. К вам там вопросов нет. Но помогать нам тоже надо. Помогать вам надо. Нет, там человек рассказывает, я вам расскажу ситуацию. Человек воровал кабеля, там 4 факта, и сдавал вам их на прием. Вам вопросов нет. Принимали там для личных нужд, ничего 4 там страшного. Факт, да. Вот мне нужны вот эти вот гарантии лично. Вот. Да я вам Все лично дам гарантии. Мы свой кабель изымем обпаленный, вы для своих нужд принимали, вы сами это прекрасно понимаете. Это я понимаю. Нет, вопрос есть. Если оно есть, то оно есть. У меня Потому что... другое. Какое? Какой-то заблудыга указывает на адрес и говорит. И уже вот этим результатом такое вот действие. Короче, я сам к вам приеду, там вопросов нету к вам вообще. Мы к вам тоже приедем. Все, там вопросов. Чтобы вы не ездили. По этой ситуации там вопросов нет, вам скажу. Не будет такого. Не будет там да. к вам вопросов, к вашей приемке. Хорошо. Когда вы будете на месте? Ну, давайте с понедельника. У вас номер есть? Есть, конечно. 050, 301. Есть. Хороший. Есть. Вы, же номер у всех есть. А имя отчества, чтобы при... Юра Владимирович. Хороший, Юрий Владимирович. Хорошо, Юрий Владимирович. У меня Юра. Что по трактору? По трактору? У меня к трактору вообще вопросов нет. Чисто пригласили, чтобы я обеспечил юридическую поддержку. И я сейчас отхожу в сторону, занимаюсь совсем другой адвокат. Ну, может быть, э, я там чем-то еще помогу. Обыкновенное обращение, товарищ Это ж нас прессует из-за того, что мы близняком мешаем в Нет, память. это неправда. Нет. То я вам могу рассказать историю по трактору, можно позвать Алексеева. Вы же понимаете, а, вы тоже, знаю? Вы тоже и ходите и хороводите, трактор, вам По большому Получается, счету. Получается, сыном. Сыном ворован. Сыном ворован. А, за значит, это он ему будет придавляться пидор. И трактор мы должны просто в любом случае изъять. И к нему же не пришли там. А ну, у ничего. нас, у нашей стороны, сохранить наши деньги, которые уплачены за трактор. Я это понимаю. Вот это... Ну, так это надо приходить и разбираться. Мы его заберем в любом случае, правильно? Ну, да, так вы надо... делать все возможное. Правильно. А, -а, -а что там возможного? Будут, получат новый область, если не тот. Ну, приедет не вопрос, землеустроитель, правильно. правильно, приедет да. кадастровая съемка. Да. Я ж тоже не глупый человек. Хорошо. Я все это знаю. Так ну, я... не тот, ладно, пусть не тот адрес. Ну, это грубо, это еще надо разобраться, потому что исполком дает тот адрес. То есть разберутся. Возьмут тогда новый, если приедет, его все равно заберут. Хорошо, Елена Владимировна. А чтобы такого не было, надо приходить и нормально беседовать, правильно? А я откуда знал? Думал, тут какой-то новый может. Что, да ну... Да вот... Только второй день вот это мучает. Ну, же, товарищ, он исполняет, на видео снимают, то еще что-то. Какое будет к нему отношение? Хорошо, Елена Владимировна, я все понял. Надо же да все. друг. Да, будем... Все, давайте, об этой ситуации да. я сейчас скажу. Они там трогать никого не будут. Я подъеду, мы сами переговорим. Не, ну ясно. Если надо будет, мы подъедем. Хотя вот это вот напрягает моих людей. Они ну, опасаются, что я должен ехать, куда я должна ехать. Нет, я вам расскажу. Чтобы не было просто. Я, я знаю, мы это да. Правильно. Да. Человек поясняет, что он туда сдавал. Нам Хорошо. нужен этот человек. Хорошо. Нам его надо посадить. Я понял, что оборудование.